Мобильная группа, приветствуем активно. Итак, этот конкурс будет судить судья нашей выставки. Где-то волки. А? А? Где-то Где волки. Интервью накаляется. Лиминая группа. Александро Борис Петрович. Волкенштюль. Приветствуем судью. Дай мне мою радость. Достойно. Приветствуем участников, поддерживаем же домир. Итак, по решению судьбы первое место, второе место, первое место, второе, место, второе, место, второе, место, второе место занимает питомник Лабрадор Ретриверов. Второе место. И первое место номинант. Киевская команда Американский Когерспаниелей. Вот видите, но прежде всего мое решение было основано на том, что в каждой группе собак больше экстерьерных собак, которые работали синхронно в группе кокеров. А в группе лабрадоров их оказалось меньше, поэтому они вторые.